На конкурс дети читают стихи для лабиринт.ру. Головина Маргарита, 11 лет, город Самара. Муса Джалиль, варварство. Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва. Сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать! Он плачет и как лист держать не может дрожжи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи. И он закрыл глаза. И залила кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах. Заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас, но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами. Пусть уничтожит беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.